Капец у меня голос. Ну да ладно. Время ровно 9. Да, я на улице. Как ни странно. В субботу в 9 утра. Нормальный человек почти что. Если вода переполнится, она сливается, так? Не хочу бежать. Давай снимать. Капец. Я такой страшный. Да я не могу. Эту штуку нужно прицепить в 2 местах, ты понимаешь? Ты тоже держишь, да? Да она взлетает. Да, вот. Вот так. Интересные наши денечки. Мы идем на мусорку. Вообще. Все, больше нечего сказать. Самый идеальный план снятия видео. Штука возьми, слушай. И курицу. Смотрим. Давай. Хочу посмотреть, что за дома там. Я не хочу, там страшные дома, вдруг еще обвалятся. Короче, половина нашей бандейки ушли за чипсами. Интересно, они с нами поделятся? Они жадины. О, да, ну ладно. Надо было снимите, тогда бы точно поделились. Прикинь. Ой, господи. Ух ты, смотри, какая прикольная штука. Пошли туда. Пошли. Так нас потом прибьют. Не надо туда идти. Потому что... Куда мы приехали? Иваново. А зачем мы сюда приехали? А зачем мы приехали выступать сюда? Вот это я уже не знаю. Короче, на самом деле мы сюда приехали выступать, но мы приехали сюда пожрать, да. Нет, пироги. И чай. И чай будет. И чай. С сахаром. И без сахара. И без сахара. И еще что-то будет. И еще что-то будет. В том году, по-моему, там что-то пиццу было, что-то в таком вкусненького. Съедобного вкусненького. Съедобного. Видишь, вот того путь проделали большой. Да, какой гигантский путь мы проделали. Какие мы молодцы. Помойку сходили. Ой, там человек идет. О, Людь. Где там наши человеки? Человек тут дошли. Дошли только. Бабки старые. Харчи. Газель такая же была, только сиденье раза в 2 больше. И вот место. Мы вот так сидели. У меня ноги так не вмещались, даже вот так вот сидели. И это дальше через руку мы ехали. Сколько? Это все жесть. 60 километров в час. Да, вообще. Видишь, она еще. Да, что за машина была? Тебя? Или что это вообще? А у нас, короче, все нажимали на эту кнопку. Это просьба остановиться, знаешь, эту кнопку. И все нажимали, ему надо остановиться. Ваня, не делай так, а? Сейчас там тут продует. Меня стопудово продует. Я просто хотела, а если у меня там есть деньги. Я окно открою, то я заболею. А это быстро. Это вообще классно. Только я последний год лучше не читаю. Меня осенило. Я не буду ваши трогать. Зачем мне ваши нужны? Ага. Где? Во вторник отдам. А когда
Да, еще приходи. По вторник 8 часов святое. Ага, мы на ночь искусств. Даже не во вторник, в понедельник, на ночь искусств готовим. Слышишь, да? Во сколько? 8? 6. Сможешь? Да. Да. Наверное, Валентин Георгиевич помог. Заранее, пожалуйста. Да ладно, верно, не сложно, уже дали руководитель. Да, на ведущий пишет. Не сможете через пробу. Почему у меня нет? У меня все есть. А? Потому что надо научиться готовить. Складываешь, ага. Понравилось? Да. Нормально, так прикольно. И погода хорошая была. В том году прохладненько. Да, было нормально. И найдут не в воде. Всем привет. В общем, короче, мы выступили. Поели. Капец, там такой стол был. Короче, пирогов 10. Совсем чем можно было. Все объелись. Потом все спали в автобусе. Ну, в принципе, мы были недолго. Я думала, что мы приедем часов 5. Время только 30 минут 3-го. Так что все нормально. Я еще успею заняться своими делами и погулять. Круто. Только нужно сообразить, кому позвонить. Девочкам или мальчикам. Я снимала немножечко другую обратно. Так что, в принципе, вы все видели, что происходило, но, к сожалению, там прям я снимать не смогла, потому что там не разрешили, там. Если что, фотографии я какие-то там ставлю. На улице капец как жарко. Все в футболках, я в кофте. Ну, в общем, иду я домой. Ой. Добрый вечер. Да, я знаю, что вы нифига не видите меня, ну да ладно. Время, угадайте, сколько? Да, 20 минут 9. Даже уже 30. Будет скоро. Я иду гулять по городу, наверное. Одна, к сожалению. Моих друзьяшек нету. Все смотались в деревню. Даже мой бойфренд тоже смотался в деревню. Да, меня никто, конечно же, с собой не взял. Ну да ладно. В принципе, у меня есть друг, который всегда со мной, да, Артюш? Да, не обращайте внимания на то, что я стою, потому что тут человек нужды выполняет. Ну как человек? Арчик. Сегодня мне, наверное, столько монтажа придется. Ну, много как бы монтировать видео, потому что капец как. Ну, много сегодня насняла материала. На минут 20, наверное, хватит. И опять всю ночь буду ждать, пока загрузится. Ребята, подумала, что так будет светлее, но мне кажется, нифига. Я, короче, сейчас пойду по дороге. Пока тут Сашечек фигней страдает, можно его вытащить. Ну, вот здесь вот меня хотя бы как-нибудь видно. И видно то, что мы идем с пятачком. Машинка. Сегодня сделала очень много прикольных фоточек. Ну вот так лучше, да? И поэтому в инсту сегодня, ну, вечером, короче, обеспечен мне видео инстой.
Я так красиво выгляжу, просто сама офигеваю. Типа, я одела зачем-то джинсы, ну, и водолазку. Прикольно. Мне что-то сегодня это поперло. Хорошее настроение. Приперло. Короче, еще скоро в магаз поедем. Завтра, возможно, послезавтра. Вот. Купит мне черные джинсы наконец-таки. Потому что я так давно хотела черные джинсы, и мама такая: ну, типа, возможно, мы тебе их купим. Я такая: понятно.